Афанасий Фет – проникновенный лирик, принесший в литературу свежесть и новизну в изображении чувств. Его манера писать необычна по сравнению с той принятой нормой в поэзии. Неточные слова и выражения в стихах Фета создают не только неожиданные, но и яркие, волнующие образы. Изображение природы наполнено такой жизненной силой, такой жизнерадостностью, что хочется воскликнуть вслед за другим поэтом: «И жизнь хороша, и жить хорошо». Я пришел к тебе с приветом рассказать, что солнце встало, что оно горячим светом по листам затрепетало. Рассказать, что лес проснулся, весь проснулся веткой каждой, каждой веткой улыбнулся, и весенний полон жаждой. Рассказать, что с той же страстью, как вчера, пришел я снова, что душа все так же счастью и тебе служить готова. Рассказать, что отовсюду на меня весельем веет, что не знаю сам, что буду петь, но только песня зреет. Поэзия Фета по-весеннему свежа и трепетна. Она дает почувствовать красоту земли, природы и родного слова. Он знал и любил русскую природу, и в любом ее проявлении мог увидеть красоту. Читая стихотворение Фета, можно услышать пение птиц, жужжание пчел, звон ручья и треск кузнечиков, которые сливаются в радостную музыку. Великий композитор Петр Ильич Чайковский считал, что Фет в самые лучшие минуты выходит за пределы поэзии, что он не просто поэт, а скорее поэт-музыкант. Фет пристально и любовно наблюдал за природой. В его стихах она имеет душу и полна гармонии. Ночь раз за разом покрывает мир. Она одна для всех, но для каждого своя. Видеть ночь дано всем, почувствовать ее немногим. Здравствуй, 1000 раз мой привет тебе, ночь. Опять я люблю тебя, тихая, теплая, серебром окаймленная. Так приветствовал ночь как любимого друга певец звезд и ночи Афанасий Фет. Тема ночи занимает значительное место в творчестве поэта. Ночь привлекает его своей тайной, она открывается ему в ночном уединении и тишине. Тогда поэт проникает в суть бытия, в его бессмертие. Тихо ночью на степи, небо ей сказала спи, и курганы спят. Звезды ж крупные в лучах говорят на небесах: вечный, свят, свят, свят. В небе четко и светло неподвижное крыло за плечом стоит. Нет движения, лишь порой бриллиантовой слезой ангел пролетит. Во многих стихотворениях Фета, особенно в ранних, ночная природа прекрасна. Ночь полная любви. И тихая грусть делает картину только прекраснее. Поэт говорит о любимой женщине, и его чувство озаряет все вокруг. Прекрасная ночь, прекрасная девушка, таинственный герой. Шепот, робкое дыхание, трели соловья, серебро и колыхание сонного ручья. Свет ночной, ночные тени, тени без конца, ряд волшебных изменений милого лица. В дымных тучках пурпуру розы, отблеск янтаря, и лапзание, и слезы, и заря, заря. Фет считал, что человеческая жизнь окрашена в темные тона, а небесная жизнь ослепительно яркая. Солнце нижет лучами в отвес, и дрожат испарений струи на окраины ярких небес. Распахни мне объятия твои, густолистый, развесистый лес.
Если зимнее небо звездами горит и мечтательно светит луна, предо мной твой образ, твой дивный стоит, словно ты из лучей создана. И светла, и легка ты несешься туда. Я гляжу и молю от следов. И светла, и легка, но зато не следа, только грудь обуяет любовь. И летел бы летел за красою твоей, и пускай звезды в небе горят, и светлей, и быстрей мириады лучей на пылинки ночные глядят. Ночь у Фета заразительно яркая, красочная и загадочная. Какая ночь, как воздух чист, как серебристый дремлет лист, как тень черна прибрежных ив, как безмятежно спит залив, как не вздохнет нигде волна, как тишиною грудь полна. Полночный свет, ты тот же день, белей лишь блеск, чернее тень, лишь тоньше запах сочных трав, лишь ум светлей, мирнее нрав. Да вместо страсти хочет грудь вот этим воздухом вздохнуть. Истина открывается человеку в ночи. Для Фета ночь — момент соединения человека с миром. Ночная лирика Фета завораживает своей красотой, порой ослепительно прекрасными, порой очень нежными пейзажами. Молчали листья, звезды рыдели, и в этот час с тобой на звезды мы глядели. Они на нас, когда все небо так глядится в живую грудь, как в этой груди затаится хоть что-нибудь. Все, что хранит и будет силу во всем живом, все, что уносится в могилу, от всех тайком, что чище звезд, пугливей ночи, страшнее тьмы. Тогда, взглянув друг другу в очи, сказали мы. Природа в творчестве Фета помогает понять и принять бессмертную стихию жизни, которая олицетворял образ вечно юной весны. Бессмертной весне Фет приносит поэтические дары на протяжении всего творческого пути. Торжество весны приносит веру, что как мир бесконечна любовь. Это утро, радость это мощь и дня, и света, этот синий свод. Это крик и вереницы, эти стаи, эти птицы, этот говор вод. Эти ивы и березы, эти капли, эти слезы, этот пух не лист. Эти горы, эти долы, эти мошки, эти пчелы, этот зык и свист. Эти зори без затмения, это вздох ночное селение, это ночь без сна. Это мгла и жар постели, это дробь и эти трели, это все весна. Валерий Брюсов писал, что истинный смысл поэзии Фета – это призыв к настоящей жизни, к великому опьянению мгновения. Красота природы и сила любви в поэтическом вдохновении имеют одинаковый голос и говорят нездешние речи, и как два крыла поднимают душу над землею.